что, пойдем в салон? Открываем дверь. Не провисшая, не скрипучая, все с ней хорошо. Дверная карта, да, полиролькой прошелся, но все равно она в идеале, не зачухана, не вся не зацарапана. Порожки тоже в хорошем состоянии, то есть приятно, мелочь, но машину очень приятно смотреть. Сидушка не просижена, я не знаю, у меня нет слов. Да, она немножко грязная. Я приходился тряпочкой, салон идеально оттирается. Если возьмете химию, найдете свободное время, если у вас есть еще дача, вы придете просто за день, салон отмоете, он как новенький.